С вами Дина Лайв, и, и сегодня я... я снимаю видео с Настей Лив. Подписывайтесь на ее канал. А, Итак, сегодня мы снимем Вишпер Челлендж. Правило челленджа в том, что Настя сидит в наушниках, и я задаю ей вопросы, и она не слышит, должна ответить на любой ответ, как бы. Итак, начнем. Настя, ты часто моешь голову? Фазан? Да. Что за фазан? фазан. Это птица. Хорошо. Настя, часто... Настя, ты часто моешь голову? Фазан. Это птица. Далее. Настя, ты часто ходишь в школу? Я не была в шоке. Хорошо. Настя, часто ходишь в школу? Я не была в шоке. Что? А, какая твоя любимая книга? Ким Кардашьян? да, нормальная вроде, ну Но не очень. Настя, на любимая книга К... Ким Кардашьян. Настя, твой любимый русский писатель. Бьонсе. Самый любимый русский писатель Бьонсе. Э, Настя, ты любишь рисовать? Рис? Да. Люблю ли я рис? Ну, пятьдесят на пятьдесят, смотря какой. А разваренный? Распавшийся? Не бывает распавшийся рис. Настя, ты любишь рисовать? Она не любит распавшийся рис. Настя, какой твой самый любимый блогер? Бог? Он один, вроде. Ну, если по Самый нашей любимый мире. Настин блогер это Бог, он один. Настя, как ты относишься к видео Кати Клэп, особенно веселые пятницы? Как ты относишься к видеоблогеру Кати Клэп, особенно к видео Веселые пятницы? Я не понимаю. Ты любишь uh, Кати Клэп? Да, я люблю картошку. А ну, какие ты видео Катя Клэп, любишь? Виды картошки. Там есть розовая, белая, желтая. Жесткая. Жесткая картошка. Катя любит э, Настя любит видео. Кати Клэп, да Жесткая не... картошка. Не люблю я жесткую картошку. Нет, она не любит видео Катиклап, жесткая картошка. Настя, э, как тебя зовут? Меня зовут? Мам! Подожди. Ясно, Настя зовут Мам. Далее, Настя, какой я овощ? Обувь? Овощ. А, овощ. Я поняла. Ты огурчик. Я христианский зленький огурчик. Соленый, сладкий. Любой. Настя, как ты относишься к девушке Барби? Я не играю в Барби. Настя, мы заканчиваем челлендж. А? Мы заканчиваем челлендж. Зачем нам кого-то? Ладно, ясно. А, а -а. Настя, а ты думаешь о том, когда ты вырастешь, как ты будешь носиться к в школе, к учебе. Учиться я хочу на врача. В этом, ой, хотел в музейское в училище. Да. Итак, Настя, я выключаю тебе музыку. Это припев. Я выключила музыку. Итак, если вам понравился этот челлендж, ставьте пальцы вверх и подписывайтесь на мой канал. И на Пока! мой.